Здравствуйте. Ой. На борту минус 40. Я посмотрел, не понравилась, обувка не понравилась. На меня? Нет, у него не понравилась. Она типа летняя. Фу. Бля. Не, ну это вообще пиздец. Блять. Сука. Пизда нахуй. Почему ебаных лыж нету, блять? Блять. Можно я подожду здесь? Ты сфоткаешь? 3 километра. Ну пойдем назад, чё? Ой, подышим лесом. Да пиздец, так охуенно, блядь. Контент по переодеванию. Смотрите, очень тематическая футболочка. Чайку надо, да?